Добрый день. У нас потеплело. За окном всего -8. Но, правда, ветер, метет поземка, летит снег. Не знаю, как на видео получается. Видно вам или нет. Очень приятно сидеть в теплом доме и наблюдать из окна за соснами, заметенными снегом. А еще больше всего радует, что у нас зацвел декабрист. И наша оранжерея преобразилась. Кстати, не забываем ставить лайки. Лайки там. И подписываться на мой канал. Всем хорошего дня.